Ну, когда пройдет весь тур вот этот, он еще не прошел, он только нажил. Ну еще после этого будет игры. Ну там, да. очень. Двигай, чего А тут надо понять, почему у него вылетает у, у, Загоройка. Смотри, если, если мы это поймем, то ты его выиграешь. Надо будет просто, может быть, 70 если он все память ставит, у него штука снова, наверное, перелетает через стол. Понимаешь, тут подумать надо, почему он не перелетает. У него все всех не идет, у него перелетает. Постоянно он не может попасть. Если ты его схлопнешь, он тоже средний У тебя какая разница? Ты будь с рейтингом. Но пускай даже и 10 тебя будет рейтинг, тебе мало чуть-чуть. Я -чуть. вообще вообще рейтинг. Вон у Светы 3,7 до сих пор рейтинг. А уже, наверное, меньше, потому что проиграл Ну, сегодня проиграл, уже может быть Быстрее, Если она проиграла более высокоретингованной с ее ничего не снимет. Ничего не снимет. Если она програла спортсменки, у которой рейтинг меньше с ней не снимает. А тому, кто ее обыграет, тому там чуть-чуть такая капелечка добавляется. Но если у тебя меньше рейтинг, або немая зорки и ты обыгрываешь сильнейшего соперника, тебе меньше очков дают. я буду играть, я еще не скоро будешь играть. Минимум 30 минут еще будешь. Я уже привык сидеть. Я Не горочук хмарний п'ятий спіл. <звук> Нікорочухмарний п'ятіс.